Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. Украина сейчас проходит едва ли не самое трудное за время своей независимости испытание на единство и территориальную целостность. Об этом говорится в обращении президента Петра Порошенко по случаю Дня Конституции Украины. Глава государства сообщил, что подал на рассмотрение парламента законопроект об изменениях в основной закон. Он заверил, что после принятия документа в корне изменятся принципы организации местной власти. В частности, полномочия и функции госадминистрации, которые будут ликвидированы, перейдут к исполнительным комитетам районных и областных советов. Бюджетная децентрализация. Значительная часть собранных налогов будет оставаться на местах, отметил президент Украины. Глава государства убежден, что благодаря изменениям в Конституцию впервые больше прав получит не власть, а ее носитель ⁇ народ и органы местного самоуправления. В честь Дня Конституции Украины президент Петр Порошенко возложил цветы к памятнику создателю первой украинской конституции Гетьману Пилипу Орлику. В торжественной церемонии также приняли участие премьер-министр Арсений Оценюк, председатель Верховной Рады Александр Турчинов, первый и второй президенты независимой Украины Леонид Кравчук и Леонид Кучма, мэр Киева Виталий Кличко и другие политики и общественные деятели. По мнению экспертов, изменения в главный закон... Стары назрели давно и вносятся своевременно. Это с одной точки зрения правильно, но учитывая нестабильность в Украине, нельзя переборщить, чтобы не получилось так. Удельные князья там никакой власти тут. Поэтому вертикаль необходимо сохранить обязательно сегодня спроба делается очередная попытка внести изменения в конституцию украины Складній обстановці они предлагаются в достаточно сложной обстановке пов'язані с несомненно вопросы баланса на центральном уровне власти вопросы сочетания унитарности и централизации государства децентрализации являются безусловно важными державы децентрализацию е Безумовно важливым Новая Конституция Украины будет направлена на сохранение и приумножение свободы и независимости нашего государства. Об этом заявил председатель Верховной Рады Александр Турчинов. По его словам, Украина переживает сейчас чрезвычайно сложное время, когда каждый день жизни становится историей, поскольку именно сегодня в муках рождается украинская нация. Тем более ценными и более дорогими становятся такие вещи, как свобода, независимость и Конституция. За них положили свои жизни лучшие сыновья нашей земли, сказал Александр Турчинов. Основному закону страны 18 лет. Именно в этот день, в 1996 году, депутаты Верховной Рады приняли первую конституцию суверенного украинского государства. Тогда заседание парламента продлилось целые сутки. И лишь с утра после так называемой конституционной ночи народные депутаты почти единогласно сказали новому основному закону ⁇ да ⁇ О том, как это было, смотрите далее в сюжете. Вот так торжественно аплодисментами с шампанскими со слезами на глазах. 28 июня 1996 года приветствовали новую Конституцию Украины. Народные депутаты и тогдашний президент Леонид Кучма. То историческое событие, которое состоялось в этом историческом зале. Займет одно из главных мест в новейшей истории Украины. Державы Украины. На протяжении суток народные избранники голосовали за статьи основного закона. Конституционная ночь, вспоминают депутаты, была особенной. Чрезвычайно интересной была конституционная ночь. После рабочего дня я и в правительстве в то время работал. Пошел домой немного отдохнуть и появился в парламенте ночью, где-то между первым и вторым часом. Это были волнующие моменты голосования. Это были моменты голосования. Многие скептики не верили, что депутатам удастся принять конституцию, даже президент Леонид Кучма в этом сомневался. Сейчас же парламентарии рассказывают, тогда у них открылось второе дыхание. Нас прижал Кучма указом своим, что он распустит. Это озлобило депутатов. И приблизительно было как в спорте, азарт, ага, мы тебя сделаем И все находили общий язык, Рухови с коммунистом, где матом, где это И если устал, пошел выпил кофе в буфете, возвращался, ну я кофе не пью, я не ходил Но многие ходили, пошел выпил кофе, говорят, что коньяк пили, нет, это были единицы, если там их журналисты и видели А все остальные выпьют, взбодрятся, придут и опять голосуем Иногда голосовать приходилось по нескольку раз. Уж больно дискуссионными были некоторые статьи. Дискуссии проводились очень серьезные. Например, по символике у нас было 27 голосований. По статусу языка и по другим вопросам 17 раз голосование было. И никто не может сказать, что это было мол, спонтанно, за ночь, колено, принято, ничего подобного. Все было сделано так, как предусмотрено основным законом. И свершилось на часах 9.20 утра, а на табло ⁇ Исторические ⁇ 315 за. В этом году Конституция празднует свое совершеннолетие. Ей исполнилось 18. Она уже пережила несколько изменений, и скоро ее ждет еще одно. Впервые в основном законе Украины пропишут нормы о децентрализации власти. Анна Каменева, Андрей Коваль, БТБ. Киев готовит национальный план имплементации соглашения об ассоциации с ЕС. Об этом заявил министр иностранных дел Павел Клименко. По его словам, уже в ближайшее время документ ратифицирует украинский парламент. Напомню, накануне Киев и Евросоюз подписали экономическую часть соглашения об ассоциации, которая предусматривает создание зоны свободной торговли. И теперь его должны ратифицировать все страны-члены ЕС. Во время выступления на саммите в Брюсселе Петр Порошенко подчеркнул, что наше государство намеревается стать полноправным членом ЕС и ожидает, что Европа подтвердит такую возможность. Соглашение об ассоциации позволит модернизировать Украину в соответствии с лучшими стандартами для бизнеса, граждан и государства в целом. Такую мысль в эксклюзивном интервью БТБ высказал пресс-секретарь комиссара ЕС по вопросам расширения политики соседства Питер Стана. Он отметил, что договор усилит сотрудничество между Украиной и ЕС во многих сферах. При этом, как считает Стана, отношения с другими партнерами соглашение никак не притесняет. The signature. Соглашение, предложенное Украине, является в какой-то степени уникальным. Это ответ на желание Украины более тесно сотрудничать. Фактически, документ — это план модернизации, который представляет лучшие стандарты для граждан, бизнеса и страны в целом. Соглашение об ассоциации усилит наше сотрудничество в таких сферах, как торговля, судебная система, права потребителей, исследованиях и так далее. В краткосрочной перспективе соглашение существенно углубит нашу политическую и экономическую связь без притеснения отношения Украины с другими партнерами и другими соседями. Одним из элементов соглашения об ассоциации является документ о создании зоны свободной торговли. Это позволит Украине стать частью самого большого потребительского рынка в мире. Я надеюсь, что выгоды от этого соглашения станут очевидны для украинцев в более близкой перспективе. Мы готовы помочь Украине в применении соглашения и проведении всех необходимых реформ, которые необходимы для того, чтобы оно заработало и принесло выгоду. Перемирие продолжено. На основании решения Совета национальной безопасности и обороны президент Украины продлил режим неприменения силы на востоке Украины до понедельника, 30 июня. Такое решение Петр Порошенко принял после совещания силовиками. И как сообщает пресс-служба главы государства, на выполнение заключения Европейского совета, принятых на уровне глав государств и правительств стран-членов Евросоюза при участии президента Украины, ожидается, что до понедельника будут сделаны следующие шаги: а именно, начата практическая имплементация мирного плана президента. Обеспечен мониторинг режима прекращения огня под наблюдением миссии ОБСЕ и эффективного контроля за участком украинско-российской границы на территории действия АТО. Также под контроль госпогранслужбы должны быть переданы пункты пересечения границы из Варина, Должанский и Червоно-Партизанск. Кроме того, необходимо освободить всех заложников, в том числе и наблюдателей ОБСЕ. Украина ожидает, что за время перемирия в России закроют пункты вербовки наемников. И на территории Донецка и Луганской областей прекратится передвижение незаконно. Вооруженных формирований. В случае несоблюдения этих условий Украина оставляет за собой право досрочного прекращения режима неприменения силы. Подчеркнули в пресс-службе президента. Украинские военные в зоне антитеррористической операции четко выполняют решение президента Петра Порошенко о продолжении режима прекращения огня. Об этом сообщил исполняющий обязанности министра обороны Михаил Коваль. В то же время в профильном ведомстве отмечают, что обстановка в районе проведения спецоперации остается напряженной. Боевики игнорируют мирный план главы государства и продолжают нападение на силы АТО. Так в течение суток банд-формирования семь раз обстреливали блокпосты и позиции силовиков в районе Славянска, Краснопартизанска и Дмитровки. Из минометов они открыли огонь по аэродрому в Краматорске. Кроме этого обстреляли и два опорных пункта в районе сел Дубровск. И кривая Лука Донецкой области. Минобороны также сообщили, что украинские военные уже восстановили контроль над блокпостом номер один вблизи Славянска. И как только что стало известно, сейчас террористы обстреливают позиции сил АТО под Славянском. Об этом сообщает руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук на своей странице в Фейсбуке. По его словам, боевики из минометов также обстреливают блокпост силовиков на пересечении дорог на Славянской Красный Лиман. Среди наших военнослужащих есть потери. Генсек ООН призвал все стороны конфликта на Донбассе прекратить насилие и начать диалог, соблюдая при этом свои обязательства по перемирию, сообщает сайт Объединенных Наций. Кроме этого, Пан Гимон поприветствовал решение президента Украины о продлении на три дня срока прекращения огня, а также освобождение боевиками четырех наблюдателей ОБСЕ и призвал сепаратистов освободить остальных заложников. Председатель ОБСЕ приветствует решение Петра Порошенко продлить запрет на использование вооружений, вооруженной силы. Об этом Диди Бургхальтер заявил во время 23-й сессии парламентской ассамблеи ОБСЕ, которая проходит сегодня в Баку. Политик сообщил, что в Украине сейчас находится 25 наблюдателей ОБСЕ, которые на месте собирают факты о происходящем. При этом председатель ОБСЕ подчеркнул, организация делает все возможное, чтобы обеспечить достижение мира в Украине путем диалога. Ну и пока на этом все. Далее полезная информация о мировых и украинских индексах, а также ценах на энергоносители. До встречи.